Привет! Це відео повинно було вийти ще в травні, але за деяких причин в мене це не вийшло зробити. Но зато за цей час вийшло багато других відосів. Ну коротше, приємного перегляду. Та не забудь поставити лайк і підписатися. Бо якщо подивитися на статистику, вона просто, ну, це капець. Ладно, все, приємного перегляду. Не там. по этой трассе. Брат, Егор! А, я снимаю. Ты дорога, здорово, алё. Ужас. О боже, мотоциклы ваши от мне. Вот тут уже в бочинках сидят. Шановна Влада, сраби дорогу за до Дозинькова, пожалуйста. Мы чуть подвеску на воде не оставили тут. Там погода, блин. Да. А маски ты бы вообще не узнал? Ну, кто, наверное? Мы... А ты что, тоже Что, ты не... готова? <сح> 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 да. Показывай, какую Опа. Незначит. Добрый день. Добрый. Вас можно снимать ее что? Я еще не Да, ничего, мы тоже не накрасились. Мы вам звонили в четверг. Кто с э, NS400 новый? Uh -huh. Так, а на нем можно будет как-то посидеть? Да, я ничего не делаю, стою с плохом. <music> я думаю, кстати, побольше буду высоту. А вы нафигенно смотрите. Тихо, <music> стоя.

там прям жесть должна. Ну, сказал, и там будет жесть. Mm -hmm. Баджач мы уже купили, пульсар. Аня довольна, все довольны, всем нравится. Так, сейчас будет первый выезд на новом Баджаджи. Бля, да, стрёмно. <реклама> тут стоит сейчас режим Road Обычный режим, то есть, тут есть четыре режима. Спорт, Rain и Офроуд. Обзогло. Це перед. Вихід 3. Зараз ми коротше їдемо на заправочку, заправляємо повний бак і їдемо на склад мотоциклів. Кстати, ну, мотоцикл робота прям тиха. Якщо совніш з моїм геоном, це небо і земля. Він взагалі так легенько їде. Та нідялка по чудному ловиці. А нам четверту колонку, 95-й до повного. Я боюсь представити який тут бак. Це Африка Твін? А що він такий великий? Я думав, він менше. КТМ 790. Ты Африку Твин бачил? Ты Африку Твин бачил? Это просто машина. А ты что-то новый, Бушничай. Я по нему в основном БУ катать. Ага. Блин, такие офигенные в жизни. У меня страшно. Я куплю. когда буду старый уже. <реклама> Ух, нифига себе. Красиво. Сейчас <реклама> попробую, наверное, в режим. А не не надо его включать. Ну, я попробую. Он так легенько набирает, так легенько сбрасывает. Нема этих рывков, как на гионе. Просто комфортно ехать. Так, мене пропускають. Ну дивіться, ну самі бачите, яка дорога, ось їду 30 км в годину, тихенько об'їжджаю ями і ну, мені комфортно. Я б не сказав, що мені якийсь дискомфорт є. Коли ми на цей мотоцикл дивилися, з дівчиною, я думав, ну от по таким дорогам це просто ужас буде. ділі, ну я не знаю, я ось їду, чистого дискомфорту не, ну, не відчуваю. Тобто, ну от... Машины где-то сзади идут, я уже ту тулю 60. Давайте, кстати, попробуем выехать вот сюда. вот, 50 еду по такие дороге. Комфортно. Блядь, по поли, я не знаю. Фу, я ещё так комфортно по трассе никогда не ехал У него 90 и все только 5000 Эй, а сколько тут 6 Я 120 и тулив, все только 6000 оборотов Я не знаю, блять Еду 95, начинаю тулить И же сотка Какой-то протуп есть Да, он типа, блядь, его дёрга, так И потом дальше нормально едет Ну может обкатка у нас сегодня такая банда. Один, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть мотоциклов. 2, а, я думал уже шесть, сейчас только пять. Толстый будет, ага. И да. еще скоро КТМ этой МПД. Mm -hmm. Бажаж 25 -го года. Первая поломка. Зеркало. Анька пробует развернуться. Может, их сюда поставим все? Вот так вот. Я, знаешь, старый, переходный и новый. А что ты там встал? А что ты там встал? А я встал. Сейчас на крышу полез. Бля, я надеюсь, я не провались. Нет.

O que é